Дорогі співвітчизники, в ці непрості дні дозвольте звернутися до вас щодо збереження єдності України, її територіальної цілісності, миру та спокою в нашій державі. Насамперед, хотів би відверто поспілкуватися з громадянами України, які живуть в південних та східних областях нашої країни, дати відповідь на ті специфічні питання, які їх хвилюють. К глубокому сожалению, Крым не единственный регион единой и неделимой Украины, где внешние силы пытаются дестабилизировать ситуацию, разжечь искусственные конфликты, организовать беспорядки и спровоцировать вооруженную агрессию извне под предлогом якобы защиты прав русскоязычных. Режиссуру не очень многочисленных, но довольно агрессивных митингов в Харькове, Донецке и Луганске, в других городах осуществляют внешние силы. Правоохранительными органами собраны убедительные доказательства причастности российских спецслужб к организации беспорядков на востоке нашей страны. Есть и задержанные диверсанты. Этим поджигателям войны не место на украинской земле. В то же время я как премьер-министр и просто гражданин осознаю и принимаю тот факт, что многих из вас Волнуют вопросы самостоятельности регионов, проблемы языка, церкви, отношений с Евросоюзом и Россией. Есть и те, кто искренне приходит на митинги, не зная сценария и заказчиков. Таких людей мы слышим и прислушиваемся к ним. Тем более, что стучат они в открытые двери. Итак, обо всем по порядку. Начну с языка. Исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов, родом он, кстати, из Днепропетровска, при моей полной поддержке, как главы правительства Украины, принял решение оставить в силе языковой закон в редакции Кивалова-Колесниченко, принятый в 2012 году. Этот закон по-прежнему работает. Русский язык, согласно этого закона, во всех областях, где преобладают русскоязычные, имеет статус де юре регионального, а фактически официального языка с такими же возможностями и правами, как и у украинского. Гарантии для русского языка отдельной строкой прописаны в статье 10 Конституции. Никто не покушается на ваше право свободно использовать русский язык. Моя жена Терезия говорит преимущественно по-русски. И она, как и миллионы других русскоязычных, не нуждается в защите со стороны Кремля. Далее, расширение полномочий регионов. В правительстве мы ввели специальную должность вице-премьера, главная задача которого ⁇ децентрализация власти. Это масштабная реформа при сохранении единства и унитарности Украины которая передает на места в области, города и районы широчайший объем полномочий и денежных ресурсов, необходимых для развития регионов. В первую очередь это коснется охраны здоровья, коммунальной сферы, появится муниципальная милиция, местная специфика будет учитываться в вопросах образования, культуры, Истории и ее героев. Все нововведения, связанные с децентрализацией власти, будут отображены в новой Конституции. Конституцию мы должны писать вместе. О России и Евросоюзе. 21 марта в Брюсселе планируется подписание политической части соглашения об ассоциации с Европейским Союзом мы отложили пока подписание экономического раздела этого документа. Принимая во внимание переживания и опасения, не приведет ли зона свободной торговли к отрицательным последствиям для индустриальных регионов, а это в первую очередь Восток. По этому вопросу мы проведем дополнительные консультации. Пока же Европейский Союз принял решение в одностороннем порядке открыть свои рынки для украинских товаров что станет хорошим подспорьем для нашей экономики. Связи с Евросоюзами и Россией мы не рассматриваем по принципу или-или. Несмотря на катастрофическое ухудшение отношений с Россией, допущенное не по нашей вине, невзирая на вооруженную агрессию России против Украины, я сделаю все возможное, чтобы не просто сохранить мир, но и построить с Россией подлинно партнерские и добрососедские отношения. Исключительно ради сохранения единства Украины. Вопрос о вступлении в НАТО не стоит на повестке дня. Защищать страну будет сильная современная украинская армия. Соглашаясь или не соглашаясь с тем, что я говорю, вы имеете уникальную возможность высказать свою позицию по всем спорным вопросам, в том числе и по отношению к новой власти, на следующих президентских выборах, которые состоятся 25 мая этого года. Уверен, вы найдете для себя достойных кандидатов, в программе которых будут и те пункты, которые особенно вас интересуют. Парламентская-президентская форма правления, к которой мы вернулись, даст возможность... Согласовать интересы всех регионов, а не навязывать волю одних другим. В следующем году вы будете избирать мэров и местные советы с уже расширенными полномочиями. И эти советы сформируют исполкомы, которые будут управлять регионами вместо назначенцев из Киева. К слову, я против призывов запротить партию региона. Ее политическая ответственность за то, что сделал Янукович со страной, очевидно. Но вердикт только за вами, избирателями, и ни за кем больше. Народ на выборах может запретить любую партию. Прошу вас не воспринимать уход Януковича как личное поражение. Он предал вас. И не тем, что покинул капитанский мостик и трусливо бежал из страны а тем, что вашу веру в Него, вашу надежду и даже вашу любовь конвертировал в сказочную роскошь в Межигорье, в миллиарды долларов, украденных из бюджета и вашего кармана. Арест его счетов идет теперь по всему миру. Майдан восстал против диктатуры, против коррупции. Он восстал за права человека на Западе и в центре на юге и на востоке. Теперь нам нужно как можно скорее стабилизировать ситуацию в стране. На заседании правительства мы поддержали планы министра внутренних дел Харьковчанина Авакова по изъятию всего незарегистрированного оружия. Эта операция коснется всех незаконно вооруженных, под какими бы лозунгами они не выступали. Никакие заслуги не могут быть оправданием для незаконного владения оружием. Кто хочет защищать Украину с автоматом в руках, добро пожаловать в Национальную гвардию или в Вооруженные силы Украины, куда объявлена частичная мобилизация. Я глубоко впечатлен тем, что подавляющее большинство граждан Украины и тех, кто говорит украинскую, и говорящих по-русски, поддерживает территориальную целостность и единство страны. Русский – такой же язык украинских патриотов, как и украинский. Я люблю Украину во всех ее разнообразиях. Жил и работал в Черновцах, Симферополе, Одессе и Киеве. По-своему люблю каждый из этих городов и людей, которые там живут. Нам нужны мир и спокойствие. И у нас есть колоссальные шансы изменить нашу страну к лучшему. То, что нам оставила прежняя власть, сложно даже назвать руиной. Скажу честно, покращения уже сегодня не обещаю. Но мы знаем, что делать, чтобы спасти страну, спасти экономику, вывести ее из комы и перейти к экономическому росту. Да, это будет непросто, но в этом наша совместная задача. Запали в душу мудрые слова митрополита Донецкого и Мариупольского Иллариона, который обратился к жителям Донеччины. Он призвал усилить молитвы о мире, о прекращении смуты, об умножении любви. Прислушайтесь к призыву владыки. Не разжигать рознь и неприязнь кому бы то ни было. Церковь, разумеется, отделена от государства. В какой из конфессий молиться Богу? В каком патриархате, киевском или московском, этот вопрос был, есть и будет личным выбором каждого из вас. Прошу всех вас сохранять спокойствие, свою позицию выражать мирно и исключительно в рамках закона, не допускать насильственных действий, не поддаваться на провокации, не участвовать в сепаратистских акциях, не верить слухам, которые являются элементами войны против Украины только информационной войны. Будто будут забирать часть зарплаты пенсий, якобы на нужды Майдана. Это чистая ложь. Будто вас едут перевоспитывать так называемые бандеровцы. Это вранье, дорогие соотечественники. Из ошибок 5-14 годов мы сделали выводы. Больше никто никому не будет навязывать своих ценностей. Но при этом каждый из нас должен толерантно и терпимо относиться к тому, что рядом с нами живут миллионы людей, которые в силу самых разных обстоятельств просто думают иначе. Разнообразие – это не наш недостаток, это наше богатство, а всех нас объединяет Украина. Закончить свое выступление хочу словами, которые вы ежедневно видите на каждом украинском канале. Единая страна, единая страна. И так будет.